куриные делаю. После всех праздников надо вот тихо кушать. Вкусно. Ну, сильно много не кушаю, как супчик будет готовый. Where's my last one? Улица, солнышко. Я утром, когда папу отвозила к траку, так холодно было, мороз. Блестели все машины. Сейчас солнышко выглянуло, все растаяло. Но у нас будет еще холоднее. Без снега, но холодно. Небо чистое, хорошо, ветра нету. Собачка на солнышке греется. Да, Чаклад? Загорает. Что ты стучишь? Не стучи, Зая. Супчик готов. Сейчас буду котлетки жарить. Куриные котлетки. Немножко. Виталик, сложь, пожалуйста, носочки парочками, хорошо? И в сушилке вытащи одежку, пожалуйста. Спасибо. Она тебя не слышит. Оливия. Чай наливай. Доброе утро. Вот такая сегодня у нас погода. Снежок летит. Но это обещали больше. Это совсем чуть-чуть. Соседние штаты замело сугробами, а нас как-то этот снежок обошел стороной. Даже южнее штаты сильно замело. А нас тут остатки какие-то летят. Но все же холодно. Ветер. Так, надо мусорку убрать. Они. Машина еще не приезжала. Окей. Ой, ветерочек. Чуть телефон с рук не выбил. Лед, да? А, нет. Закончились каникулы. Возвращаемся в обыденный день. Сегодня первый день учебы. Хочется в школу? Не хочется. Ну, вы отдыхали аж 3 недели. Все. Да, но все равно. Пока. С Богом.
холодно, пасмурно. Неуютно, холодно. Пойду кофе пить. Захотелось туну. С яблочками. Сегодня хочу сделать пирог с мясом. Поставила пару. Она так поднялась, ее так много. Сейчас замешу тесто. Буду делать начинку. Замесила тесто. Пускай постоит. Подымет. А я пока съездила в магазин. Кое-что надо купить. Что, солнышко? Ну, а что ты хочешь? Зачем? Виталик, отрежь мне здесь. Я одной рукой не могу. Вот тут проведи. Ага, спасибо. Сейчас я соберусь, поедем. Хорошо. Немножко повеселело на улице. Чуть-чуть тепло стало. Даже солнышко выглядывает. Пытается выглянуть. Ну пой, красиво у тебя получается. Тесто получилось хорошее. Сейчас буду пирог собирать. Добавила в фарш яйцо и немножко положу сыра. Вот такая у меня начинка для пирога. Такой пирог у меня получился. Сейчас будем чаек пить.
Вкусный пирог получился. Всегда его такой делают. Дети любят. Он мягенький, вкусненький. И начинка такая нежная получается. Когда туда яичко добавляешь и сыр. Сел около камина чай-то пить.